Поехали. Все, я уже включил. Афанасий. Афанасий Львов. А по регистрации брака Мавродия Владимир Степанович. Подождите. Как это? Как это? Это что у нас? Ну это я думаю. А, это то обращение, которое Пусть вы сейчас зачитаете, да? Прочитать с трибуны. Я понял. Ну садитесь, можно, можно сидеть, что мы будем садиться. Да. А мне значит, сидеть, держать неудобно. Лучше значит, сидеть. я родился 15 апреля 1937 года. Uh -huh. В поселке городского типа Тировка Миколаевской губе. В 1941 году угол под Сталинград, но там уже дело было дрянь. Спецобоз, который возглавлял мой отец, выскочил генерал армии Чуйков и сказал, скот налево, мужчин направо, а босс и телегу поворачиваете на Калмыкию. Те сказал, я никому не отдам, мне надо Бенгель, элитный рогатый скот, сдать с Николаевской области. Бенгель. Я никому свой папирус не отдам он тогда сказал, сейчас я вызову этого генерал Чуйков, вызову первого секретаря Сталинского, Сталинградского кому партии Чуянова. А босс, вот где-то порядка 150 элитных дети, жены, ну, стояли. Держи, иди сюда.